Ну вот так вот это все смотрится. Сейчас буду ставить силиконовую. Вот такую вот. Стоит она 250 рублей. Там была черная и белая. Сейчас посмотрим, как это будет выглядеть. Он как вообще болтыхался-то? Вот этот звук. Я думаю, что когда по кочкам едешь, вот это вот фонит. Плюс лакокрасочная убивается. Вот он, этот звук. Ну все, сейчас меняем. Ну вот сейчас смотрим. Смотрится это вот так вот. Похоже, надо было черную все-таки брать. На фоне белого была бы черная окантовка. Ну ладно, оставлю. Деньги-то я уже выкинул. Всем привет. Появился звук неприятный. Да-да-да-дам. Короче, либо рулевая рейка, либо суппорт. Ну, я так думаю. Это когда по щебню едешь, вот он в этот момент и проявляется. Вот я думаю, надо как-то его найти. К дилеру ехать бесполезно. Проехал я всего 2000, но я до этого по щебню не ездил. И тут я попадаю на щебень, на свежий такой. И появляется вот этот звук. Да-да-да-дам. Полез искать. И вот посмотрите, что я там вообще нашел. Ну, примерно, по-моему, это он. Полазил, посмотрел, вроде бы это он. Так, вот одно из мест, откуда может доноситься звук. Вот там он, получается, ходит, вот этот вал самой рейки. Он как-то в свободном хождении находится. Как будто там подшипника нет, ощущение такое. Звук идет именно где-то отсюда. Смотрим сейчас на саму рейку. Вот сама рейка. Закреплена она надежно. Здесь даже грамм не шелохнется она. Это получается вот вал, который тут стоит. У него свободное хождение. И еще один звук. Откуда может быть? Смотрим. Сама ось. И сам вот этот вот. Сама вот эта болвашка болтается. Это ладно. Когда я ее вверх-вниз дергаю, у нее есть свободный ход. Вот сток свободного хода. Смотрим на другую сторону. Тут все нормально. Тут свободного хода нет, только вот это. Но это не обращай внимания. Вверх-вниз она стоит намертво. Даже сам вал в коробке с этой стороны вообще не ходит, тишина. И если что так, вот эти вот пыльники у самой рейки, они деревянные. Скорее всего, они у вас лопнут в скором времени. Скорее всего, где-то будет трещина. И там все будет в ржавчине. А так как вот защита, если не стоит, железная, которая идет вот до сюда, сюда будет попадать влага. Была бы возможность, и если они продаются,
Я бы поставил сюда более мягкую резину, как, допустим, вот на гранате. Она здесь мягкая. Тут прям дерево. Она точно лопнет, особенно зимой. Никакой болтанки нету. Но это точно не он. Там есть какой-то небольшой звучок. Рулевая рейка пока нормально все. Дальше сейчас смотрим. Еще вот может быть даже он. Он такой незвонкий, глухой. Тоже может передавать в салон. И это у нас закреплена рама. Остается вот этот суппорт, получается. Надо по кочкам ехать, чтобы проверять. Чуть нажимаешь тормоз, чуть его поджал. И в этот момент проверять. Проверяем звук суппорта с салона. Сейчас проверяем, колодку идет одинаково или нет. У нас потому что поршень давит более сверху, чем снизу. Вот. Поршень давит больше сюда, чем сюда. И мы сейчас проверим разницу. Ровно сантиметр. Здесь чуть больше сантиметра и полмиллиметра. Сюда давит меньше. Здесь толще. Здесь тоньше. Ставим ее на место. Зажимы вот эти. Ничего, так вообще удобные. Аккуратно вставил. Отлично. Сейчас проверяем, что там со смазкой. Смазка есть. Но звук все равно присутствует. Отсюда, с этих пальцев, звук не идет. Вообще не идет звук. Это звук идет, получается, с самой вот этой штуки. Она здесь бултыхаться. Вот цилиндр, который давит. И у нас колодки и сам диск будет стачиваться не одинаково. Здесь будет заужаться. Вот здесь появится люфт. Здесь вот сверху появится люфт. Будет дребезжание.
Ну, я что хочу сказать. Звук, скорее всего, из этого места. Больше ниоткуда. У меня других вариантов нету. Что-то надо думать. Либо суппорт менять, либо так и ездить. Ну, скорее всего, он может пропасть, если поставить другие стойки, которые отрабатывают уже совсем по-другому на щебенке. Эти, скорее всего, на щебенке плохо держат. На больших буграх нормально, все отлично. А вот на щебенке, походу, здорово прыгают. Либо другие стойки, либо оставляем так. Либо есть еще один вариант. Вот на это место колодку с наружной стороны мажем литолом, чтобы удар так здорово не чувствовался. Вот и все. С наружней, не с внутренней, конечно. Я тут нашел литол, у меня валялся. Тут температура от минус 40 до плюс 120. Но я не думаю, что здесь будет больше. Я сейчас места скольжения смажу. Места скольжения вот этих мест. Вот. Смажу, короче. И здесь немножко. Прям немного. Желательно, конечно, температурную смазку для суппортов. Она что-то дорогая. Неохота за ней ехать. Есть. И можно еще в местах биения, где оно может быть. Это вот примерно тут. Суппорт в этом месте бьет по колодке и возникает звук. Я думаю, что он будет помягче. Так, это был звук бокового пластика. Вот он, боковой пластик.